не может бороться за политический пост, что такого не бывает. На самом же деле именно такая установка нужна, чтобы опять сделать эту страну великой. Поэтому, дамы и господа, я официально вступаю в президентскую гонку, и мы вновь сделаем нашу страну великой. Судя по всему, момент выбран верно. 20 лет назад Трамп был известен почти исключительно как миллиардер и один из крупнейших в стране девелоперов, но человек далекий от политики. Теперь же Трамп – активист республиканской партии, а еще шоумен, телевизионная звезда и автор многочисленных книг. Правда, Трамп достиг солидного даже для политика возраста. Несколько дней назад ему исполнилось 69. Зато благодаря роли ведущего телевизионного шоу «Ученик» несколько лет назад в списке 100 самых известных знаменитостей журнала Forbes он был помещен на 17-ю строчку. Широкая известность и имидж целеустремленного бизнесмена позволяют Дональду Трампу держаться на публике несколько экстравагантно, если не развязно и не стесняться в выражениях. Он, например, откровенно заявил, что достиг такого материального достатка, что, цитата, «один принадлежащий мне магазин фирмы Gucci дороже всего состояния Митта Ромни». В ходе предвыборной кампании Трамп собирается использовать имидж успешного американца, которого, тем не менее, большие деньги не отдаляют от простых работяг. Я трачу мои собственные деньги. Я не использую лоббистов, я не использую спонсоров. Мне это не нужно, потому что я на самом деле богат. И говорю это не для того, чтобы порисоваться. Этой стране нужны такие люди, как я, с такими мозгами, как у меня. Потому что надо сделать так, чтобы вся страна была богатой. По собственному утверждению миллиардера, пресловутая американская мечта давно приказала долго жить. Но он, Дональд Трамп, берется ее воскресить и улучшить. В частности, Трамп пообещал, что он будет самым лучшим президентом по созданию рабочих мест. Как отмечают аналитики, расчет здесь на то, что избиратели поверят. Если человек сумел стать сверхбогатым, то у него есть чему научить рядовых американцев. Правда, с обещанием обеспечить рабочие места кандидат немного запоздал. Кризис на рынке труда уже миновал, и безработица в США 5,5% превышает нормальный уровень всего на 0,5%. Но, как считает часть политологов, Дональд искренне верит, что его телешоу из знаменитой башни отеля, так называемый Trump Towers, построенный по всему миру, это лучшие свидетельства его масштабного видения, его энергии и предприимчивости. То есть как раз тех качеств, которые нужны президенту США. Вопрос теперь в том, поверят ли в это избиратели. Юлия Аппел, Вадим Оленичев, Андрей Дегтярев. Настоящее время. Вашингтон.